еще люблю пчелка на мою. Я ненавижу, любишь кушать, но слово Божье слушать. Здесь есть страшный дар. Ты за все благодарен. Он заботливый отец, любит нас, своих овец. Закружился желтый лист и упал на землю. Значит, осень к нам пришла, вовсе не замедлив. Как красив лесной убор по золоте чистой, под деревьями ковер мягкий, душистый. К южным странам улетать птицы уж готовы. Я хочу им пожелать, чтоб вернулись снова. Мы сегодня все Творцу славу превозносим. И за лето, что прошло, и за эту осень, и за зиму, что придется слишком чудесно. И за все, что нам дает наш Отец Небесный, все, что видим и вокруг, чем живем и дышим, без каких-либо заслуг дарит нам Всевышний. Спасибо.
Спасибо за солнце, за воздух и воду, за дождь проливной, за сухую погоду, за зной и холод, за снег и цветы, равнины и горы, поля и сады.